Ой. Привет всем! Меня зовут Полина, я вам покажу одежки брат. Они у, у меня вот в таком сундучке хранятся. Так. Вот тут у меня вот такой вот. Потом тут у меня есть кеды. Но у меня еще там есть, такая не мутится, лежат не стала ее брать еще одни Вот такие вот кеды. Вот они плохо, плохо, что хорошо, что они не стираются. Вот. вот у меня есть еще туфли, так когда я куда-то положила, они у них стираются. Вот, вот носки такие просто. Я вам просто все Ну, слой. Вот. Ой, что-то громко. Сейчас, Телевизор, да. барби. Вот. вот. Вот тут у меня гольфики. Вы видели эти гольфики? Такие вот. вот. Что это такое с моими волосами сегодня? Вот, вы видели этот костюмчик? такой вот. Вот кажется, что это за матик это вот такое вот. Сзади вот такое вот. Где-то там у меня что-то много такое поробилось. Вот джинсики такие. Джинсы у них такие узоры. Юбка. Юбка у меня вот такая. это еще такие джинсы у меня есть такие брючки, они распущенные тут. У меня вот так вот. Вот. А вот еще джинсы, такие не очень ворос, только их сложно одевать. Такие тут. И вот такие домашние штанишки. Они кожаные, не такие гладкие вообще. Вот. Сейчас покажу всякие маечки с пачками. Ну, тут вот таких штучках идет. Это тоже такой же штучки. Вот накидочку вы видели вот это, там она еще застегивалась. Сейчас покажу. Вот такая накидочка. плачка вы тоже видели. Вот. Да, ну, надо же снимать. У нее только голова сложно снимать. У нее теперь руки болят. Когда я снимала вот эту плачушку, у меня руки блин, что то, что такое. Вот тут вот сзади вот так вот. вот. И вообще. Ой, забыла эти и все. Вот такая, вот такая вот кожаная жилетка. Тут кожа у нас идет такая гладкая. Тут тоже как-то мешочек. Остальное все ткань. Там сзади, смотрите, как все это. Вот тут так вот все сделано. Вот так вот сзади. Там платьишко такое вот. Я вот рукава отрезала, потому что с рукавами было некрасиво. Я вообще не могла смотреть на них. Вот такой, вот это такое плачушко тут. Я могу вот тут рукава надеть, тут у меня вот рукава, вот тут еще где-то вот рукавчик. Вот и вот я могу просто надеть. И его закрепить там немного очень нет. Вот еще вот такой топик. Сейчас я Вот Топик такой вот. Нет. Такой топик блестящий. футболочка ну такая кофточка вы видели там ну вот такая юбочка вот это вот вот этот костюмчик юбочка вот кстати я хочу вам показать кое-что у меня купили монстр вот, я короче в магазине смотрела монстр хай там вообще там все поддельные куклы, монстры. я не могу. Ой, я, я, смотрю все поддельные. Там никто у них все покупают. Вот там еще весь парочек по, это осталось. но ну, я не знаю, почему их покупают. Может, они не замечают, что поддельные они. Ой, ужас. Брелки у них поддельные. Ужас. Я вот когда монстархай себе покупала, у они были не поддельные Монстер монстархай. Ужас, я больше не могу. И вот, вот с ними, вот с этими вот там или с журналом вместе продавалась или с куклой или с брелком, вот такая вот штучка. Но я ее, я ее купила косметическом там что-то вот. Ну, они а вот такая даже поддельная. Ее посыпешь, ее надо на ногтях когда покрасишь, лаком посыпешь. Короче, она все тут будет сыпаться. Вообще даже не засыхает. Вообще. Я не могу это вот на ногтях. Ну вот мама купила вот. Вот, я вообще не могу понять, как так можно делать все поддельное. Я ему даже не постесняюсь, скажу вот так вот. Извините, почему у вас куклы поддельные, Их же никто не будет покупать. Я вот хочу вот книгу залоб э, взять и написать, что у вас куклы Монстр Хая поддельные. Я вот даже не постесняюсь, вообще ни чуточкой. Вот пусть они еще раз продадут и такую фигню, как можно никак можно по-другому не назвать. Я их прибью потом. Я их пишу в книгу жалоб. Я больше не могу так. смотреть на ну, вот эти монстеры, смотри, куклы-то разные, а животные у них одинаковые. Только у этих животных уж вот, у них даже у них даже крылья есть у них животных. Я не могу понять, почему. Ну некоторые уже есть, или я просто забыла. Ну у всех они все животные одинаковые не могу понять. И у всех вот такие одинаковые. Я когда в Москву ездила, там Монстр Хай были настоящие, и у них разные были вот такие. Вот. Но у нас-то не продается такие, по-моему. Вот. И, короче, вообще не издеваются над нами. Я не могу понять. Вот. Но я только напишу там, что там, одежки Барби, и вы сами там все устраивают. süüa palun , tere !